Как полый камыш, серая мышь на ветру колыхается. Пока ты спишь, мой милый малыш, мышь от вьюги спасается. За тонкую веточку, лапка, что в сеточку, от силы и боли сжимается. Не бросит мышь веточку и свою деточку. Здесь мама с мышонком спасаются. Пройдет злая ночь, пройдет злая вьюга, и солнце появится. Ветка сломана будет, но семья не уйдет, она здесь навеки останется.